Нас сегодня поддерживают не только в городе Донецке и не только в Донецкой области, но сейчас есть у нас наши соратники, которые приехали из города Мариуполь. Ан Представитель антифашистского комитета Мариуполя равных Дмитрий. Добрый день, Донбасс! Пожалуйста. Добрый день, Донецк! <свят> только что я был, ну, имел связь с Мариуполем, также там проходит 12 часов митинг по поводу тех же требований, что выдвигаете и вы этим у нас был митинг, и меня очень тронули одни слова старой женщины пожилой. Она с палочкой пришла и говорит, я прошла войну, я прошла голод, я прошла некоторые трудности восстановления России в ЦСР после войны. Я попрощаюсь ко всем мужчинам Донбасса. Ребята, выходите с подъемки у женщин, берите в руки свое мнение, выходите на площадя к администрациям, требуйте от всех жителей, от от отцов от матерей несите те требования, которые мы сейчас выдвигаем. Также я прошу, обращаюсь ко всем жителям Донбасса, кто меня слышит. Пожалуйста, вот эти ближайшие дни, сюда приезжает комиссия ОБСЕ. Пожалуйста, выходите, вы скажете свое мнение, не сидите дома. Ибо мы, только мужчины Донбасса, кто защитит наших отцов, матерей, жен, кроме нас некому. Пожалуйста, мужчины, выходите, записывайте ряды самообороны, требуйте то, что нужно, повышение зарплат, присоединение к таможенному союзу с Россией, плотные отношения с Белоруссией. В Беларуси более нормальная у них жизнь и социальные выплаты. Также мы требуем социальное равенство, бесплатная медицина для всех населений. Не то, что олигархи построили себе клиники и лечатся, а мы вынуждены умирать в больницах без лекарств и без ничего. Дорогие горники, металлурги с вами Мы полностью вас будем поддерживать По возможности приезжать, помогать вам Также просим весь юго-восток Украины Харьковская, Луганская область Поддержите нас, металлурги и горники стали Это значит за нами только победа Донбасс! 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 Металлургам, горнякам слава, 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 слава. Ветеранам и там погибшим в Киеве вечной памяти слава, слава, слава. Также я хочу обратиться к МВД и мальчикам, которые приехали из Западной Украины и которые приехали из других городов. По возможности не выполняйте приказы командиров, вы воюете со своим народом, со своими отцами, братьями и матерями. Также я прошу пограничников, которые прибыли со Львова. У нас в Новоазовский пригнали пограничников со Львова и из Малыни. Они там обороняются и будут, если мы какие-то требования будем, они сказали, что даже им дан приказ стрелять в людей. Я прошу всех, пожалуйста, принимайте активное участие. Спасибо, а Иван. Да, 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 да. Которая... Это... Давит, руках, такая толпа ужас. Ни мы не язываем в, в войну в Домашняя тетя. Я поняла, я поняла. Я это кто у нас поедет понедельник рабочую группу? Раз, а Кто? Я, если что. Он... Он я из Канады. Говорит, один человек, говорю, можно они я другой, потому что я, я вывод? как бы Вы сам не вывод? смогу. Она говорит, да, а а, да пожалуйста. Мы с тобой. Они ее. Возможно, поймут Это Да я видел, я видел. Ничего. Все было хорошо, это понятно. Молодец. Я тебя потом в запись кину. Послушай. Все хорошо. Лидова, миссия, Ирина, я с Мариуполя просто. Как бы связаться с вашими координаторами, чтобы координировать вместе митинги. Подумайте сами. СБУ выпускает бумагу, которой угрожает депутат Скажите ей, что она что, что, что с Мариуполя будет смотреть. на представим антифашистский комитет Мариуполя. Может найти, а найдет 0629 это думать, АКМ. Это 0629 вот нашего Смотрят Нишний по день. странице. Мужики, привет. Я с Мариуполя, антифашистский комитет. У вас есть координаты, чтобы с вами связаться? Вот а наш координатор. Вот да. он А вы а от кого? Мариуполя. А. Антифашистский комитет, так я. Потому что мы пока приехали, пользуясь возможностью, все записываем. Конечно, звоните, мы сможем. Ну мы тоже, видишь, мы сегодня созвонились с русским блоком. Раз у нас сейчас на 12 там идет. А. Они нас сюда пригласили. Говорят, приедьте по Смотрите, чем мы дышим, что, знаешь, оно по телефону, Я, да, да. когда в глаза смотришь человеку. Вы приезжаете к нам в Мариуполь, мы там к вам уже в Краматорске да войдем. 050, 010, 01, 34. Ваня, Ваня да. Запиши мой. Дорогие земляки. Ноль. Четыре шестерки. Ноль. Четырнадцать. Восемьдесят четыре. Дима АКМ. Мариуполь. Все хорошо. А есть еще тут пацаны кто-нибудь? Может с Горловки там? нет таких? Не знаете? Если что, пацаны, дадите наш номер. Скажите, мы с Мариуполя. Потому что у нас сейчас мы все организации там объединяемся. И но там, Народная а, полтиния Донбасса. Все-все-все объединяемся. Площадь Коммунисты к нам уже придумали. получилось, если что-то начнется, чтобы в кольцо всех ап, созвонились пацаны там на час, долбим, долбим, созвонились там. Я приеду, скажу, что вот пацаны из Краматорска так и так завтра будут нас У нас во вторник тоже сессия, мы хотим там начать уже конкретно цепочку, либо принимать то, что выходим, либо ночуем. Мы на улице, а не внутри. Либо выходят, заявление выходи, заявление выходи, потому что уже ну, у нас край, там, у нас вообще жар. Специально сегодня мы тремя машинами приехали, тоже так тихо, вот никому не говоря. Сейчас куда-то пошли пять. опять, что раз. Созвонились, быстро машины и сюда надо не сюда. Опять где-то дверь разобью сейчас и потом по всем каналам. Ну, я имею в виду те вот, которые пошли. нас тоже пошли, дебилы, не свети. Пришли, у нас воинская часть ментовская. бля, буду гони гусей. Хотят захватить часть. Оп, в Мне вечером звонят Дима, я езжаю, получаю. Хорошо, а я приехал. Я Ментов ну, там знал. Говорит, Вы шо, дебилы? Это у меня вот, видите, за, за аудиозапись, анонимный звонок, хотят захватить часть, вооруженные люди. Мы должны реагировать на любые такие звонки. Приехали в райодел. Все, да, это называется у ментов, есть такой операция, хлопок называется. Это. Всех активистов в один, там в 5 утра, в 4 упергруппы в по городу. Раз. Все опа, и в камень. Ну, у нас камень стал. Где следственный изолятор. И все. И получается, лидеров нет, никого нет, выступать некому. Я сегодня раз-раз подстраховался, на последний раз тоже сейчас лидер Я только разговаривал с пацанами, говорю, начинайте, у них началось, и мы начинаем. Ну, начали. Выпустили это, услышал. Обязательно сейчас едут сюда и в Донбассе будут СУБСЕ везде. Сейчас нужно выходить. А -а -а, обязательно. Вот они говорят, там, приступайте к радикальным действиям. Не надо это пока делать. Главное показать. Можно было если было 50. Понимаешь, что у нас говорю? Ну и тут танки, да? У нас две машины арестовали. Неизвестно, что они в газонах везли. Тентованные газоны с автоматами, пацаны. Куда ты с голой жопой на автомат кинешься? Он передергивает, стоять бояться. Стоять, я сказал, что ты сделаешь? Ну приехала нас 20 активистов, ну что поздно. Да, Людочка. Молодец, я с Краматорска взял, сейчас он до Харциска подойду, поговорить с ребятами.